Сегодня мы встречаемся с художником-постановщиком, художником по костюмам, живописцем, удивительной женщиной Валентиной Александровной Плавун. Валентина Александровна, здравствуйте. Здравствуйте, Наталья. А я встречаюсь с Натальей Костылевой, которая занимается культурным всей культурой в журнале «Стена». Всей культурой, кстати. Да, да. Валь, давай вспомним, знаешь о чем? Как говорят, всем родом из детства, и вот все, что нам закладывают в детстве, мы проносим потом через всю жизнь. Мало кто начинает писать картины в зрелом возрасте. Вот я, насколько понимаю, вот здесь мы находимся среди твоих полотен: когда это все у тебя зародилось? Откуда вот эта вся страсть в тебе? Конечно, что из детства. Потому что детство у меня было э, такое, скажем, очень камерное, в очень красивом месте. И я не ходила в садик, я рано научилась читать, рисовать, лепить. У меня к этому были как бы все возможности. Я была предоставлена сама себе, никакого насилия, там, никакого распределения времени. Красивый двор, красивый дом. В общем, детство, конечно, располагало к этому. Сказки, которые я вот в детстве читала, уже сама там с пяти лет, скажем, там библиотека, которая была через дорогу от дома. То есть вот это все, конечно, меня вот дало такое вот сформировало уже с раннего... Я вообще считаю, что все с детства. И все проблемы с детства, и все радости с детства, и все успехи с детства. Так что если у вас маленький ребенок, вот до пяти лет, вы в него заложили все. Потом э, вы его развиваете, и надо за этим смотреть. После такого, скажем, детства э, маленького, там, до 7-8 лет, э, в 10 лет у меня началось РХШ. Это Республиканская худ... художественная школа э, имени Шевченко, которую заканчивали практически все... Э, художники, которые есть в Киеве и в Украине очень многие, потому что это республиканская, ехали туда дети. И, конечно, эта школа меня уже формировала как художника более зрелого. В отличие от сегодняшнего дня, то, что я наблюдаю в РХШ, у нас были фаховые, то есть уроки специальности рисунок, живопись были Пять дней. То есть мы с утра два часа рисовали, потом четыре часа занимались живописью, и потом только начинались образовательные, общеобразовательные уроки. Ага, сначала специализация? Да, потому что день и утро еще там, если вот зима, рисунок, это свет вот идет, а живопись должна быть при дневном освещении. Преподаватели были просто неимоверные. И еще я должна сказать, у нас еще была вот э, лепка, которая я просто богодворила. Вот это другое здание мы переходили, вот и занимались э, э, лепкой. И вообще у меня вот я любила вот эту вот форма, вот этот объем, э, вот этот процесс, и, и э, меня как-то рвало просто на части. То я хотела быть скульптором, то живописцем. Потом я познакомилась с балетка, с балетниками, и сама с детства занималась балетом, стала ходить в оперный театр э, на все премьеры по нашим корочкам ученического. В итоге окончания школы надо было выбирать профессию и идти уже как бы в институт, понимая, кто ты будешь. Ты будешь живописцем, ты будешь театральным художником или ты будешь скульптором. То есть надо, надо было как-то определяться. И, конечно, вот как-то театр, он немножечко победил, потому что в театре есть все. В театре есть и скульптура, и пространственное мышление, ты понимаешь вот это вот пространство и живопись, и рисунок костюма, и сам театр. И, конечно, театр все-таки победил, и я поступала вот на театральный факультет. Поступила через два года, но я благодарна тому, что я не сразу поступила, потому что я ходила два года к Зарецкому. Это, конечно, был еще один этап, еще одна школа. Как бы я уже к институту пришла вообще, скажем, таким уже зрелым художником, понимающим, что я хочу и как у меня будет. И вот как-то у меня с преподавателями, конечно, очень хорошо складывалось, потому что вот у меня в РХШ был Семенов Евгений, который просто вкладывал в всю душу в своих учеников. Призант Лев Семенович, который боготворил талантливых детей. А если мы немножечко отмотаем, расскажи историю. В одном из интервью для журнала «Стена» ты рассказывала о своей самой первой работе, которую ты создала и показала родителям. Да. Расскажи, ну, пожалуйста. Я им их не, ее не показывала. Ну, в общем, мы жили в частном доме, и у нас была такая большая лестница на роскошный, шикарный чердак. В то время я еще в РХШ не училась. Наверное, было лет 8. И я коллекционировала журналы огонек. Я увидела культуру Родена Вечная весна. Вот два этих обнаженных тела вот так вот: Вось, 8, лет. 8 лет ребенку. Там у нас была стройка, куча глины. Я, конечно, эту глину на чердак скрутила. Никто не учил. Скрутила с дротика каркасик и стала лепить эту роденовскую вечную весну. Самозабвенно. Завя заворачивала в мокрую тряпочку. На следующий день приходила, что-то долепливала. И в очередной раз я еду, лезу на этот чердак. Смотрю, дверь открыта. Я так залезаю туда. Смотрю, стоят мама и папа. И крутят моего родена. И не могут понять вообще, что это. О чем это? Я думаю: Господи, какое счастье, что они не видят, что это голый мужик и голая баба. Ну, вот такое было мое как бы, первое копирование Родена. И вот эта память на всю жизнь. А с глиной ты работала интуитивно или уже до восьми лет как-то пробовала лепить? Был пластилин. То есть у меня были материалы, и я с пластилина лепила целые города замки, какие-то там, сказку прочла, там у меня и Лебединое озеро, и замок, какие-то принцы, вот это все. То есть я лепила с пластилина вообще просто, э, ну как дышала. Это для меня было, знаете, вот одно наслаждение. И знаете, вот творческий человек, вот чем прекрасны пленеры? Когда ты едешь на пленер, тебя кормят, поэт а ты только пьешь. Пишешь. И ты весь в этом. И как днем... в детстве. Как в детстве. <свят> вот, это вот, вот это, конечно, погружение вот в ту э, беззаботную какую-то, когда у тебя нет этого быта, и когда ты можешь только творить, и ты э, весь с головой, и тебя на земле просто нету ты нету быта, нету приземления, нету земли, ты улетаешь, и ты пишешь с утра до обеда, там перекусил, потом ты опять улетел куда-то, ну и только вечером ты спускаешься уже, хотя ночью тоже думаешь, а вот завтра, а вот завтра я пойду на вот тут гору, и я вот как забабахаю вот это состояние, то есть, ну это такое, знаете, когда у тебя нету быта, и ты можешь только творить. Вот. Полезина Александровна на самом деле скромничает, объясню почему, она мама детей она успевает писать картины э, быть художником постановщиком многих спектаклей э, их более семидесятков, и в этом же году исполняется сколько лет я пришла в 91-м году в театр Лоси Украинки. Вот этот э, год у меня тридцатый сезон в нашем театре. Поэтому да. она еще и готовит, еще и печет. Женщина мастер на все руки. Это мы развеиваем миф о том, что художники, так называемая богема, единственное, что делают, это творят. Нет, быт. В их жизни присутствует, и тем не менее творчество да, всегда поднимает. Ну, вы знаете, быть, вот скажем, там приготовить еду это тоже творчество. Во всем можно видеть творчество. Вот главное, захотеть. Вот. И к этому можно... У меня вообще не, не, у меня нету никаких вот таких вот мучений, скажем, там, приготовления. У меня это все так легко, быстро, э, как-то я понимаю. У меня там спрашивают рецепт. Я говорю, вы понимаете, я не могу дать точно рецепт. Я импровизирую. Я вот знаю рецепт, но я все равно придумаю что-то свое. Это все, на... как моя Катя, сколько там отвесить муки? Я говорю, а я на глазок. Я вот так вот у меня, я все, я все вижу, я все чувствую. Я же человек пространственный, театральный я вижу этой кучки того всего, все так оно скомпоновалось красивенько вот как бы. Это творческий процесс. Вообще вся наша жизнь, это как, как на нее смотреть. Понимаете, вся жизнь – это творчество. И, конечно, что есть у меня даже какие-то, тоже какой-то, наверное, быт, который должен был бы меня там опустить, как бы приземлить немножечко. Я его отодвигаю в стороночку. Это не мое, это не ко мне. Это вот когда вот Алла Юрьевна, портрет, который здесь есть, она Рыбикова, она у нас режиссер, драматург, переводчик. Вот, и я вот писала ее портрет. И э, она заходит ко мне в мастерскую, она говорит, о, опять пишешь. Я говорю, да, Лусик, помнишь, у меня вот ну, два месяца уже полы дома не мыты. Она говорит, забудь, твои полы никто не вспомнит, а вот это будут видеть всегда. Так что э, даже если у меня иногда там не помыты полы, зато у меня всегда свежая палитра и полотно на мольберте." Скажи, а ты помнишь первую картину, которую у тебя купили? О, первую картину. Я помню, я не знаю, была ли она первая. Это были 80-е годы, когда мы, э, там студенты первого курса института, э, продавались на Андреевском. Вот так вот под стеночками. Тогда было благословенное время для художников. Были мастерские на Андреевском. Мы все дружили. Мы все продавались и в, в праздники, и в выходные. Выносили свои работы. Вот. Вообще мы в студенческие годы жили очень безбедно, потому что Потому что, в принципе, вот как бы там работку за 100 рублей и 100 тоже рублей работа да на то время. да Ого. даже небольшая я помню у меня работы там 60 на 80 у нас был салон уже от института на львовской площади даже за 300 рублей продавались вот первую картину вот на андреевском спуске как сейчас помню, очень многие, тогда я не фотографировала, очень многие работы ушли, ушли безвозвратно, и я их помню только в памяти, это были студенческие годы, мы работы не считали, что-то такое, вот, знаете, вот как бы запечатлеть, там оставить для истории, написал, продал, и небольшая работа была, где-то 35 на 45 там были крокусы, в хрустальной вазочке, какая-то немецкая статуэточка такая, дама, какие-то еще цветы, такая романтическая, э, лихо написанная маленькая работа, еще сырая, я как сейчас помню, еще не все высохло. Женщина ходила, вот она раз прошла, э, второй раз прошла, третий, четвертый, ну я вижу, человек заинтересовался, она подходит, э, сколько стоит, я, я ей говорю, вот такая-то цена, вот, она говорит, я ее хочу купить, но у меня может не хватит денег. Показывайте, сколько у вас денег. Сейчас договоримся, мы ж, я ж, мы ж, мы ж заинтересованы, чтобы наши работы уходили, чтобы люди покупали, они радуют их, а у нас была какая-то денежка на краски, на холсты, и чтобы мы работали дальше. Потому что без денег, эти художник, он может питаться божьей росой, таманной, но краски и кисти и холсты надо покупать. Так что покупайте у художников работы, они э, как бы все равно это дальше в творчество пускают. Вот и она достала этот кошелек и стала считать деньги э, по рублю, рубли тогда еще были там, по пятерочки. Она насчитала 115 рублей. Она Месячная мне их, зарплата инженера. Она мне их... Чуть-чуть дороже работа у меня стояла. Она мне отдала эти деньги. Я помню, что я сказала, что нельзя забирать все деньги с кошелька. Наверное, 15 рублей я вернула, соточку забрала себе. Но я сказала, что работа немножечко сырая, чтобы она ее аккуратно несла домой. Вот это вот эту я запомнила, потому что э, ну, настолько вот человек хотел купить, вот так. Хотя может как-то всплывут еще какие-то вот как бывают, бывают разные истории вот по продаже работ. Вот, но это вот была такая вот из раннего, скажем. Валь, а скажи, пожалуйста, вот выбор в живописи именно масла, именно вот твоего такого ни на что не похожего стиля, как он происходил, как это все рождалось и почему именно масло? Ну, я пришла, наверное, к этому, потому что вот в РХСа практически 4 года мы работали акварелью. И масло у нас потом был такой тяжелый, знаете, это как было, были фильмы без звука, а потом актеры стали разговаривать. Вот точно так же переход вот этот, он тяжелый. И для всех детей вот масло, когда ты никогда им не работал после акварели, акварель это абсолютно такой нежный, прозрачный, воздушный, воздушный, воздушный. легкий материал, который у меня получался, у меня, кстати, вот что касается акварели, не осталось практически ничего, потому что меня все забирали в фонд школы. Вот все мои домашние композиции, классные. У меня по акварели была вот четкая пятерка. Обожала акварель. То есть, наверное, это все-таки с детства, когда ты начинала акварельками, вот это вот тебя развили в РХШ. И тут бац, масло у него есть другие преимущества, ну, как у акварели свои, у масла свои, тут даже невозможно сравнивать два разных материала, безумно интересных и с возможностями просто неимоверными. Ну, конечно, институт это масло, это большие постановки, обнаженные, двойные, большие форматы, понятно, что это масло, большие кисти, там, как бы это другое. Я уже, как такой уже более зрелый художник, была вся вот в этом материале, потому что акварель это графика это вот графики они работают акварелью они в масло практически не лезут угу. вот а у меня получилось что масло оно меня просто тоже вот все как бы захватило полностью и и вот эти его неимоверное то что оно не сохнет долго и ты можешь там и снять и подправить и и так и эдак и с белилом ты можешь аля прима можешь там накидала можешь прозрачненько вот э -э, лессировочка сделать то есть здесь возможности неимоверные у масла и поэтому как бы масло, конечно, оно приоритетнее. Хотя эскизы по костюмов я делаю акварелькой. Я люблю цветные карандашики, акварельку. Понимаете, у меня еще, конечно, вот есть, я не знаю, достоинство, недостаток. Я люблю формат. Я люблю вот, чтобы взять большую кисть, вот так вот начать, вот как бы потом уже в конце какой-то где -то там детальку, какой-то какой, -то, какой -то акцентик. Вот люблю размер, знаете, вот в акварели, конечно, не забабахаешь, хотя можно, если хороший флейт взять, тоже можно, но вот, вот масло все-таки приоритетнее на сегодняшний день для меня. Художник, он работает на вечность. Это правда.